Вкусно во всем. Готовим гупта. Так в Грузии называют тефтели. Часто они с добавлением круп и часто вы не сможете их отличить от европейских собратьев. Вообще звучит это слово несколько иначе: звук не похож на название гупта, но так уж повелось называть их в наших краях. Мы используем рецепт, приготовив который вы ни по вкусу, ни по аромату точно не ошибетесь, даже с завязанными глазами. Это настоящая грузинская кухня. Вкусная и вызывающая восторг у миллионов людей по всему миру. Ингредиенты в конце видео и в описании к ним. Основой нашей губты говядина кусок из недорогих частей туши. Я использую шеек около 500 грамм. Перекрутим в фарш мяса в идеале решетка среднего размера. Или как любите. Наиболее часто губту готовят из говядины или баранины, хотя в последнее время и курица и свинина используются. И, конечно, смешанные фарши. Поэкспериментируйте. К примеру, попробуйте курицу и говядину. Подготовим овощи для фарша и соуса, нарежем чеснок мелко-мелко, 2-3 зубчика. Можно продавить и через чеснок отдавку так быстрее, но замечено, что нарезанный лучше передают ароматы вкуса. Чеснок будет использоваться в фарше, зелень, прежде всего это кинза и базилик, в современных условиях все чаще еще и укроп и петрушка. Понемногу насобирается хороший пучок. В базилике или регане, кстати рекомендую лучше использовать фиолетовый базилик, центральный стебель не используем. Он грубый как веточка дерева, а листики с их ножками отделим для готовки. У кинзы, петрушки и укропа тоже удалим грубые стебли и все это нарежем. Зелень у нас пойдет и в фарш, и в подливку. Теперь возьмем фарш, добавим треть нарезанной зелени, весь нарубленный чеснок, два яйца, щепотку соли, щепотку черного молотого перца, и смешаем все это в однородную массу. Крупу я сюда не добавляю, если губ то будет подаваться с гарниром. Но вы можете добавить грамм сто риса, а сейчас довольно часто добавляют и гречку. Отварив крупу минут 15-20 до полуготовности и охладив, отставим фарш в сторону, пусть пропитывается соком. А пока подготовим овощи для подливки соуса. Помидоры с полкило будем натирать на терке, но с лайфхаком так, чтобы шкурка не попадала в соус. Разрезанный напополам помидор кужится к себе. Тогда вся мякоть будет измельчена, а шкурка останется у вас в руке. Итак, все помидоры передрем. Можно использовать пассату. Посмотрите рецепт на нашем канале. Используя ее, вы получите аромат и вкус свежих помидоров на весь год. Лук. Около четырех небольших луковиц. Некрупно нарежьте нарезка в нашем случае не крупная, чтобы подчеркнуть народный стиль губты. Болгарский перец пару штук, лучше красный или цветной. Удаляем сердцевину с плодоножкой и косточки. И нарежем небольшими кубиками. Перец все чаще добавляют в соус при тушении, хотя раньше губта была. Это мясные шарики, тушеные в томатном соусе с добавкой лука. В томатное пюре добавим весь лук и перец, немного соли, всю оставшуюся зелень, столовую ложку узхасунэ, это пажитник, только перемолотый крупно, молотый кориандр, вообще кориандр и пажитник – специи, без которых трудно представить грузинскую кухню. Треть чайной ложки острого молотого перца, это уже современная добавка хитрости для стимуляции аппетита добавим воду и вымешаем. Воду добавляем, пока основа соуса не станет походить на полугустой суп. Приступим к тепловой обработке в глубокую сковороду или сотейник. Добавим немного основы соуса. Масла намеренно не добавляю. Пригорать тут нечему, а ароматы и так насыщены, усилять нет необходимости. Фрикадельки из фарша формируем руками небольшие, размером со столовую ложку. Шарики выкладываем в сотейник, не плотно. Мы кроме яйца не использовали закрепитель в виде крупы. И заливаем оставшимся соусом. получилась вот такая ароматнейшая, вот просто кружащая голову. Спасибо грузинской кухне мозаика. Доводим до кипения и тушим на самом малом огне. Еле булькая. 30 минут под крышкой. А потом 15 минут дадим настояться и можно подавать. Я для гарнира использую небольшие макарошки. А также это может быть пюре, любимое детьми, или отварной рис. Поэтому я и не закладываю крупы в фарш. Обязательно полейте фрикадельки соусом. Наши дети, небольшие фанаты овощей, вымыкали его весь подчистую с овощами. Это так ароматно и так по-грузински и так вкусно. И что немаловажно, довольно быстро, как для приготовления тевтелей фрикадель. Иногда варят суп на основе этой губты, просто добавив больше воды и крупу или картофель. Вообще рецептов губта великое множество, как я и говорил, но именно этот ярко передаст все достоинства грузинской губты гамот или по-грузински наслаждайтесь. А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы!